Баллон, стадия менти. А разве квадратик туда? Там же капельки, Василис. Не, прямоугольнички не здесь, на другой страничке. Переверни страничку, найди, где там такой клей. Не сюда, здесь домик. Давай смотри, здесь поищем. Вот сюда. Мама. Мама кошка, да? Да. Можно бегать ему. Ему поиграть хочешь дать? Да. Ну да, ему поиграть, конечно. У него вот ему дать другое ему дам все. Кто-нибудь. А это что? Слушай, не знаю, где она это взяла. Спокойной ночи, Мёрфи, спокойной ночи, Мёрфи. Ты слышишь, что поет?